अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व баракатуху. बैत भी ना तमाम है। Обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих писаний сказал: пока нет стойкости в вере, баят, обет верности, не полон. Когда человек вступает на путь, ведущий его к Всевышнему Аллаху, то на этом пути он встречается со многими испытаниями и бурями. Пока человек не пройдет через это, он не достигнет своей цели. Без этого невозможно узнать, насколько человек стоек в своей вере, потому что в состоянии мира и спокойствия каждый рад и готов быть другом. Стоек верит тот, кто стойко проходит через все испытания. Затем, рассказывая о том, как можно обрести стойкость в вере, обетованный Мессия, мир ему, говорит: Дуруд Шариф является сильным, надежным средством обретения стойкости в вере. Читайте его чаще, но не по привычке и следуя традиции, а напротив, помня о красоте и благожелательности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ради повышения его степени и положения и его успехов. Результатом этого будет то, что вы получите вкусные и сладкие плоды принятия молитв. Затем, наставляя свою общину, обетованный Мессия, мир ему, говорит: для укрепления своего сердца читайте много истигфар. Сейчас, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я приведу несколько повествований сподвижников обетованного Мессии, мир с ним, в которых освещается их терпение и стойкость в вере, и то, с какой любовью относился к ним Всевышний Аллах, и о том, как он принимал их молитвы. Хазрат Нур Мухаммад Сахиб передает: 7 января 1906 года я вместе со своей семьей приехал в Белуджистан.
वहाँ से बैठ करके वापस गए और कहा Когда я туда приехал, об этом узнал мой учитель Маульви, имам мечети общины Ахли Хадис. И он пригласил меня к себе. तलकीन कुछ और करते हैं Хузур объясняет, он приезжал в Кадьян, чтобы дать обет верности обетованному Мессии мир ему, и после этого он вернулся в Белуджистан. अपने मुरीदों में कुछ और हैं कहते हैं जो Он мне сказал, Мирза Сахиб в своих книгах пишет хорошо, खत लिख के но потом он говорит другое. मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब के कलम से Хузур объясняет, то есть он хотел сказать, что он в книгах пишет одно, а своим ученикам он говорит другое. और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि Далее рассказчик пишет, мы написали об этом письмо обетованному Мессии мир ему и получили ответ, который написал муфтий Мухаммад Садык. Он написал, наше наставление состоит в том, чтобы отдавать предпочтение религии перед миром. И проклят тот, кто уменьшает или увеличивает в своих словах и поступках святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда этот ответ показали этому Маульви Сахибу, он ничего не сказал, кроме слов. Мы слышали, что ты тоже получаешь откровение. Хузур комментирует, то есть он начал подшучивать над ним. Далее рассказчик пишет, я сказал, да, я прочитав в газетах о том, что обетованный Мессия мир ему сказал, что людям следует спросить о нем у Бога, я помолился и получил откровение. बल्कि दफ्तर के Он истинный, примите его. के लिए लोग आवाजें कसते और चपड़ासी को कहते Далее рассказчик пишет, куда бы после этого я ни приходил, на базар, в свой офис или в какое-то другое место, люди начинали насмехаться надо мной и издеваться. बिल्ली माऊद को मारो कागज माऊद लाओ इस किस्म की बेहुदा किस्म की बातें शुरू कर दी Они обращались к своим слугам, принеси нам обетованный кальян, выгони обетованного кота, ये होती थी принеси обетованную бумагу и так далее. हज़रत मसीह मौद Хузур поясняет, то есть они начали говорить всякие бессмысленные слова. और हर इतवार को Далее рассказчик пишет, в это время я молился, о мой благородный Бог, कि बेतुफैल ради обетованного Мессии мир ему, прими такую-то и такую-то мою молитву. क्योंकि मेरा Я каждое воскресенье отправлял письмо обетованному Мессии. Одна из моих молитв была в том, чтобы я получил повышение по службе, и меня перевели из Куэйта в другое место, तब्दीली फरमा потому что мой начальник хан Бахадур Мухаммад Джалалуддин был противником Ахмадията. 3 रोज नहीं गुजरे थे कि मैं मुस्तफी साहब И не прошло еще 3 дней, как я получил новый пост в Лари, वहां पहुंचते и ही я был направлен туда. कि मैं तन्हा हूं तो हजरत साहब के हुजूर रोजाना दुआ के लिए एक कार्ड लिखने Приехав туда, я узнал, что я там единственный мусульманин Ахмади, и я начал ежедневно отправлять обетованному Мессии почтовую карточку, чтобы он молился за меня. अहमदी बनाए और इस कसरत से मुझ पर इल्हामात का दरवाजा खुला कि कोई रात न И по милости Всевышнего Аллаха в течение года около 12 человек приняли Ахмадият. रिवायत के जिस И там так часто для меня открывалась дверь откровений, что не было ни одной ночи, в которую я не получал бы откровения. कसाब था जो अहमदी Далее в реестре повествований сподвижников обетованного Мессии этот повествующий написал что-то неразборчивое. Затем он рассказывает, местный мясник по имени Шадихан मुझे पता लगा стал мусульманином Ахмади. Когда об этом узнал глава белуджистанцев по имени Миягуль, он сказал своим людям, फेंक दो которые покупали мясо у Шадихана, चुनाचे वैशी मुसलमानों ने ऐसा ही किया выкиньте мясо, которое вы купили у Шадихана, потому что он стал Ахмади, и избейте его. के हुजूर दाद रसी की दरखास्त दी गई И люди, подобно диким зверям, называющие себя мусульманами, कि शादी так и сделали. बचाया जाएगा Они очень сильно избили меня, दोस्तों को इससे इतला दी и из моей головы полилась кровь. कि जो तादाद में 36 कस थे Было возбуждено уголовное дело в городе Сиби, Белуджистана, и после этого я получил откровение. Дом Шадихана будет защищен. रात के वक्त Я всем своим друзьям сообщил об этом и сказал им всем, их общее количество было 36 человек вместе с детьми, идти в дом Шадихана. गया वहाँ एक И शख्स все пошли туда и стали ждать результата. तख्त पर В बैठ середине ночи Шадихан объявил, что он видел сон. Меня вызвали в большой дворец, и там на троне во всем блеске сидел один человек, вокруг которого сидели святые люди Уммы. मेरे सर से खून बह रहा था और हजरत मसीह А обетованный Мессия мир ему стоял в дверях и ждал меня. मेरी ठोड़ी पर और दूसरे से सर को Когда я обратился к нему, у меня из головы текла кровь. बता रहे हैं И обетованный Мессия мир ему положил одну руку мне на подбородок, क्या करूं
а вторую на голову, तख्त वाले ने आवाज दी подвел меня к человеку, сидящему на троне, एक и बड़ा спросил: जरनैल के तमगे उसके लगे हुए когда мои ученики находятся в таком состоянии, उसको हुक्म हुआ что мне делать? कि शादी Человек, сидящий на троне, спросил: здесь есть кто-нибудь, кто может помочь ему? मेरे पीछे जरनैल और उसके Показался генерал с погонами на плечах. इस शहर में दाखिल हो गए Я пошел вперед, за мной пошел генерал, а за ним его армия, и мы вошли в город. अब मैं मुकदमा नहीं करना Хузур поясняет, मेरा बदला खुद खुदा после того, как он увидел этот сон, он сказал, что он больше не нуждается в судебном разбирательстве этого дела, शहर के बैरूनी हिस्से को и сам Бог отомстит за него. सिर्फ शादी खान का मकान बच गया После этого в городе जान मोहम्मद साहब пришло наводнение в город и полностью затопило часть города. Не затопило только дом Шадихана. सख्त मुखालफत हुई और खासकर Хазрат Джан Мухаммад, сын Абдуль-Гафара Даскви, рассказывает: और मुझे ज्यादा в 1903 году мы, мусульмане Ахмади, और खाक были подвергнуты притеснениям, и особенно я, वाले को रोका गया потому что я был первым мусульманином Ахмади в городе Даска. तहसीलदार सब कहते हैं कि मौलवी साहब Наши противники даже запрещали водоносу приносить нам воду, а уборщикам убираться в наших домах. तो मैं तहसीलदार सब से कहूँ Водонос сказал противникам: налоговой офицер сказал мне принести воду Маульви Сахибу, то есть Хазрат Джан Мухаммаду. Если вы остановите меня, то я пожалуюсь ему, потому что я выполняю его приказ. खाक को अमूमन वहाँ Противники расступились и пропустили его, होते हैं но они остановили человека, तो या который убирался в доме. अमूमन लोग पसंद नहीं करते Хузур поясняет, в нашей стране уборщиками обычно были христиане или люди самых низших каст, उसने ये कहा хотя не должно быть никакой разницы между людьми. खाते हैं ना तुम लोग Уборщик сказал: ни вы не едите с Маулви Сахибом, ना ни он не ест с вами. खाते हैं ना तुम लोग अगर तुम हमारे साथ खा И если вы поедите со мной, तो इकट्ठे खाते नहीं तुम लोग ना वो то я оставлю Маульви Сахиба. फिर उसने ये शर्त रखी कि अगर तुम हमारे साथ खा लो तो फिर मौलवी साहब को छोड़ देंगे अब अगली बात ये कि तुम Они отказались это сделать. तो मौलवी साहब को छोड़ देंगे वो शर्मिंदा हुए लेकिन मुखालफत करते रहे खाकसार ने Они отказались это сделать и продолжали свое противодействие мусульманам Ахмади. कि लोग मेरा पानी बंद करते हैं और मस्जिदों में नमाज पढ़ने से रोकते हैं अगर मौलवी फिरोजदीन और चौधरी नसरुल्लाह खान साहब का लीडर Далее повествующий пишет: я написал обетованному Мессии мир ему о том, что люди не пропускают ко мне воду и запрещают мне совершать молитвы в мечетях. Если Маульви Фейруздин и адвокат Чодри Насралхан станут мусульманами Ахмади, то наша община получит развитие. В ответ обетованный Мессия мир ему написал мне: не думайте, что если тот-то или тот-то станет мусульманином Ахмади, то община будет развиваться. और सब सईद रूह Терпите и молитесь, и это движение, имеющее духовную связь с небом, распространится до всех концов земли, и все счастливые души मस्जिदें войдут в него, ही क्यों नहीं и мечети станут ахмадийскими. Не беспокойтесь. Хузур комментирует: по милости Всевышнего Аллаха община получила развитие в этом городе, и иншаллах эти мечети станут ахмадийскими, как бы ни сопротивлялись этому противники. गैर अहमदी वगैरह मुखालफीन बतौर तमाशा Хазрат Абдулла, сын Аллах Бахша, देख रहे थे рассказывает: हम बाहर я был в том доме, где скончался обетованный Мессия мир ему. Противники окружили этот дом, словно они смотрели на какое-то представление. कि मेरा Мы сидели рядом с дверью комнаты, अब भी वैसा ही в которой скончался обетованный Мессия мир ему. И один человек начал очень громко рыдать. В это время туда пришел Хазрат Маульви Нуруддин, бывший первый халиф обетованного Мессии, и сказал: моя вера осталась той же, что была раньше. Обетованный Мессия, выполнив свою миссию, покинул этот мир. И это время является временем показать свою стойкость, а не плакать. Хазрат Хайрдин, сын Мустакима, рассказывает: мой учитель по имени Маульви Латта, который был последователем Маульви Мухаммад Хусейна Батальви, после того, как он прочитал издаваемый им журнал Ишату Суна, спросил: मेरा दिल चाहता है कि उनकी кто этот человек, которого вы похвалили в своем журнале? Где он живет? Я хочу его увидеть. И он приехал в Кадьян, तो हुजूर लेटे हुए थे उन्होंने आकर हुजूर को чтобы увидеть обетованного Мессию мир ему. दबाते हज़रत अक़दस के चेहरे मुबारक की तरफ देखा Он увидел обетованного Мессию
лежащим на кровати. И, глядя ему в лицо и в знак уважения, слегка разминая его ноги, он сказал: описание имама Махди в хадисах очень похоже на вас. Хузур поясняет, это событие произошло до того, как он дал обет верности. Обетованный Мессия, мир ему, молча улыбнулся. Далее повествующий написал: Маульви Латта сказал: «О Хузур, мое сердце хочет дать вам обет верности». Хузур ответил: «Мне еще не позволено это». Хузур поясняет, то есть обетованный Мессия из Откровения понял, что он назначен имамом Махди, но он ждал появления Всевышнего Аллаха о том, что ему надо принимать обеты верности. Далее повествующий пишет: «Мой учитель, наполненный любовью к обетованному Мессии, вернулся в свою деревню, जब हुजूर ने बैत का इश्तिहार दिया उसी वक्त उन्होंने बैत कर ली। मैंने खुदा ताला के फजल से उनके साथ कोई मुखालफत नहीं की और उनके साथ ही रहा। А когда имам времени дал объявление о том, что ему повелено Всевышним Аллахом принимать баяты, обеты верности, он сразу дал ему обет верности. По милости Всевышнего Аллаха, после этого я не стал его противником, но люди очень сильно мучили его и всячески притесняли. Я остался его учеником, но ленился дать обет верности обетованному Мессии. И когда пришел 1906 год, я по милости Всевышнего Аллаха дал обет верности обетованному Мессии на его благословенной руке. После азана на намаз Зухр обетованный Мессия, сидя в михрабе мечети Мубарак, спросил: «Есть те, кто хочет дать обет верности?» В это время я совершил омовение для молитвы рядом с лестницей. Кто-то позвал меня. Обетованный Мессия сказал, что тот, кто хочет дать обет верности, может это сделать, поэтому поторопитесь. Я быстро подошел к обетованному Мессии и дал ему обет верности. Хазрат Кази Мухаммад Юсуф рассказывает: почти 27 лет я был государственным служащим и получал ежемесячную зарплату от 15 до 200 рупий и даже больше. При каждом затруднении и проблеме, когда не может помочь никакой друг, мне помогал только Всевышний Аллах. И все мои проблемы разрешались по Его милости. Ко мне приходили большие испытания, но я легко проходил через них. То, что чужие люди создавали для меня трудности, это естественно, но и мои родственники относились ко мне подобно братьям Юсуфа. Но Всевышний Аллах всегда слышал и принимал мои молитвы, и не даровал успеха ни одному моему врагу и завистнику, потому что единственной моей целью было довольство Всевышнего Аллаха. Жители Лахора обвинили меня в оскорблении посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И представители течения Ахрара и Сархада направили человека, чтобы он убил меня на базаре. Но по милости Всевышнего Аллаха пистолет дал осечку. Мухаммад Наджиб-хан задержал этого человека и передал его в полицию. И он был осужден на 9 лет тюремного заключения. Таким образом, враги не добились успеха, а Бог был с нами, и сейчас Он с нами. И откровение, полученное обетованным Мессией: «Не пугайте нас огнем, Он наш слуга, и даже слуга наших слуг», исполнилось. Хазрат Мия Низамуддин Сахиб Портной рассказывает: в марте 1902 года мы втроем приехали на собрание организации Анджуман Хамаят Ислам в Джахлум и увидели там одного муллу, который, держа в руках священный Коран, кричал: «Клянусь Кораном!» Хузур говорит: «Упаси Аллах!» Мирза стал прокаженным. Он оскорблял пророков и распространял объявление об этом. Я взял у него это объявление и сказал своим друзьям: давайте поедем в Кадиян и посмотрим на Мирзу Сахиба своими глазами. Мы втроем приехали в Кадиян и увидели Хазрата Сахиба, совершающим намаз Магриб. Он был абсолютно здоров. Мы были очень удивлены. То ли наш мулла говорил ложь, то ли этот человек не является Мирзой Сахибом. По прошествии ночи, утром мы пришли к Маульви Нуруддин Сахибу и спросили его о Мирзе Сахибе. Он сказал: тот человек, которого вы видели, и есть Мирза Сахиб. И он достал из своего кармана объявление и сказал: до нас тоже дошло объявление этого муллы.
А теперь назовите правдивым того, кого вы хотите. Этого муллу, который, держа в руках священный Коран, делает такие лживые объявления, что Мирза Сахиб стал прокаженным, или Мирзу Сахиба, которого вы видели перед собой абсолютно здоровым. До намаза Зухры я рассказал все это Хузуру, он рассмеялся и сказал: для противодействия мне муллы считают ложь правдой. В хадисах написано: во время прихода обетованного Мессии муллы станут наихудшими из творениями. Я был удовлетворен словами Хузура и сказал: я и мои друзья даем обет верности, потому что мы не можем терпеть такую большую ложь. Пожалуйста, примите сейчас же наш обет верности. Хузур сказал: давать так быстро обет верности неправильно. Вы еще многого не слышали из того, что я говорю. Проведите несколько дней вместе с нами, и потом, если вы убедитесь в моей истинности, дадите обет верности, чтобы не было такого, чтобы вы дали обет верности и, вернувшись назад и услышав возражение мул, вы отвергли меня и стали грешниками. Хузур поясняет: то есть человек, давший обет верности и потом отвергнувший его, становится грешником. Поэтому минимум неделю проведите в моем обществе. Мы молчаливо выразили свое согласие и остались там. Хузур после совершения намаза вошел в свой дом. Далее повествующий пишет: по прошествии какого-то времени я, будучи портным, работал у одного человека за 12 рупий в месяц. Но он выгнал меня с работы из-за того, что я был мусульманином Ахмади, и свои, и чужие стали нашими врагами. Один из моих друзей, с которых мы дали обет верности обетованному Мессии, занимался изготовлением сладостей. Но все мусульмане решили, что покупать сладости в его магазине есть их запрещено. Хузур комментирует: сегодня в Пакистане к магазинам мусульманам Ахмади относятся так же. И даже судья города Лахор принял решение, что пить соки фирмы Шехзан, хозяин которой мусульман Ахмади, пить запрещено. Далее повествующий пишет: он 7 дней терпел объявленный ему бойкот, но на 8-й день он отказался от своего баята и стал вероотступником. Нас осталось 2 мусульман Ахмади, и мы оба были портными. Мы многое претерпели, и нам в течение нескольких дней даже пришлось быть голодными. Через несколько дней я приехал к Хузуру и рассказал ему все. Хузур выразил свое удовлетворение нашим терпением и сказал: если вы проявите стойкость, то Всевышний Аллах очень скоро отдалит эти трудные дни и сделает так, что придут хорошие дни. В тяготах и лишениях прошел год. У меня не было никакой работы и никаких средств существования. И через несколько месяцев я снова приехал в Кадиан, и при встрече с Хузуром я заплакал и рассказал ему о своих мучениях и спросил его: если вы разрешите, я поеду в Африку, и, может быть, Всевышний Аллах помилует меня. Хузур сказал: на этом пути верующий испытывается, и иногда эти испытания бывают очень сильными. Я опасаюсь, что, приехав туда, вы не были подвергнуты какому-то сильному испытанию. Когда же я проявил настойчивость в своей просьбе, он сказал: завтра, после того, как я обращусь с мольбой к Аллаху, я отвечу вам. И на следующий день, кажется, после молитвы Зухр, он сказал: с надеждой на Божью милость уезжайте, но помните, что вы должны по возможности передавать людям благую весть общины. Куда бы вы ни поехали, занимайтесь проповедованием. И хотя я не был образованным человеком, но я так сильно любил общину, что постоянно думал о проповедовании. То есть продолжал проповедовать. Хазрат Гулам Мухаммад, да будет доволен им Аллах, рассказывая о своей поездке в Лахор, в то время, когда туда приехал обетованный Мессия, мир ему, рассказывает: обетованный Мессия в то время давал в Лахоре несколько лекций, и по городу были расклеены объявления об этом. Эти объявления расклеивал Чодри Аллах Дита, староста деревни Миавали Ханавали вблизи Наравала. Противники, видя это, срывали эти объявления, оскорбляли его и несколько раз избивали его. В эти дни обетованный Мессия, мир ему, останавливался в домах рядом с кольцевой дорогой.
जिसे मौलवी вдоль которой росли деревья тахли, सिर्फ पजामा ही उसने पहना हुआ था, деревья, похожие на дубы или गले में буки. और ना सर पर कोई कपड़ा, И один из противников обетованного Мессии мир ему, которого назвали Маульви Тахли, и который из одежды носил только шаровары, залезая на эти деревья, выкрикивал оскорбления в адрес обетованного Мессии мир ему. हज़रत गुलाम हाफ़िज़ गुलाम रसूल साहब वज़ीराबादी की रिवायत है, बयान करते हैं कि एक दफ़ा का जिक्र है कि मैं कादियान पहुंचा, Хазрат Хафиз Гулам Расул из Вазирабада рассказывает: मुखालफीन ने झूठे однажды я приехал в Кадиан और झूठी कस्में खा कर मेरा मकान छीन लिया। हुजूर ने и फरमाया, рассказал обетованному Мессии мир ему о том, что противники выдвинули против меня несколько ложных обвинений, и на основании которых было начато несколько судебных разбирательств. अल्लाह ताला आपको और इससे बेहतर दे देगा। И они дали ложные клятвы и забрали у меня дом. Обетованный Мессия мир ему сказал: «О Хафиз Саиб, люди обычно теряют свои дома, делая большие траты на свадьбу своего сына и на обрезание, а вы потеряли свой дом ради Аллаха. Всевышний Аллах даст вам лучше этого. Клянусь Всевышним Аллахом, услышав эти святые слова, я больше никогда не вспоминал об этом доме. Напротив, мне вспомнили слова Зуляйхи: за несколько камней, несколько дирхемов я купила душу». О, какой выгодный обмен! Хузур поясняет: известно, что Зулейха, обладая богатствами Египта, купила Хазрата Юсуфа мир ему. Далее повествующий говорит: я тоже благодарю Всевышнего Аллаха за то, что Он даровал мне возможность жить в этом святом месте. Хузур поясняет, то есть он переехал в Кадиан, и Всевышний Аллах даровал ему дом гораздо лучше, чем тот, что у него забрали. И Он даровал ему также жену и детей. Далее рассказчик пишет: я вспомнил еще одну вещь, которую я записываю, и, возможно, она сделает кого-то счастливым. Однажды после смерти обетованного Мессии мир ему в мечети Мубарак Хаваджа Камалуддин сказал: люди, которые учатся в медресе Ахмадия, станут муллами. Что они смогут делать? Проповедование — это наше дело, поэтому медресе Ахмадия нужно закрыть. На это Хазрат Махмуд, будущий второй халиф обетованного Мессии, с большой решимостью сказал: это медресе было создано обетованным Мессией мир ему, и оно продолжит свою деятельность. И, иншаллах, в ней будут готовить богословов, которые будут проповедовать истину. Услышав это, Хаваджа промолчал, и я подумал, что Хаваджа Сахиб понял, что он не добьется своей цели. Хузур поясняет, люди свидетельствуют, что, получив образование в этом медресе, вышедшие из его стен богословы проповедуют по всему миру. Хабиб Ахмад рассказывает о новообращенном мусульманине Хазрате шейх Абдуль-Вахабе. Хазрат шейх Сахиб проявил большое рвение в религиозных делах и старался действовать в соответствии с аятом. И предписали мы в ней Торе, что душа за душу, и око за око, и нос за нос, и ухо за ухо, и зуб за зуб, и за раны возмездие. А кто сам простит это в виде милости, то это искупление для него. И тот, кто не судит согласно тому, что не спасал Аллах, то это они несправедливые. Сура Аль-Маида, аят 46. Всевышний Аллах вселил в его душу особую склонность к состязанию с противниками, и он мужественно вставал у них на пути. Но когда он слышал оскорбления, он молчал, действуя согласно наставлению обетованного Мессии мир ему. Слыша оскорбления, молитесь, и, попадая в затруднительное положение, создавайте облегчение. Хазрат Миян Мухаммад Захрудин рассказывает: мы приехали в Кадиан дать обет верности обетованному Мессии мир ему. После принятия нашего обета верности, обетованный Мессия вошел в дом. Первый раз мы остались в Кадиане только на один день. Из-за Мунши Абдуль-Гафура нам пришлось быстро вернуться обратно, потому что он боялся, что его люди узнают о том, что он уехал в Кадиан. Но я, по милости Всевышнего Аллаха, не боялся никого и готов был остаться там на любой срок. И сейчас я вспоминаю эту встречу с обетованным Мессией и испытываю большую боль и горечь, что не остался с ним на большой срок. Когда люди узнали о том, что я стал мусульманином Ахмади, они стали всячески притеснять меня. Выгнали меня с работы, лишили меня всех средств существования и даже запретили продавать мне пищу. И нам приходилось по 2-3 дня оставаться голодными. Но я 1000 раз благодарю Всевышнего Аллаха за то, что Он укрепил мои стопы, хвала Аллаху за это. Хазрат Миян Гулам Мухаммад Араи рассказывает: однажды мы с моим отцом были на одном собрании. Это произошло около 60 лет назад.
на котором мой отец сказал: из заголовков газет стало ясно, что имам Махди уже появился или скоро появится. Как только он появится, сразу примите его, потому что непринятие его станет причиной уничтожения мира и будет иметь плохие последствия для вашей будущей жизни. Он повторил это несколько раз и сказал: если у меня будет возможность, то я первым уверую в него. Но по воле Всевышнего Аллаха он умер до того, как обетованный Мессия объявил о своих притязаниях. Мой племянник Рахмат Али дал обет верности обетованному Мессии, мир ему, а я был настроен против него и сказал ему, что он, имам Махди, будет из семьи сиидов, и каждый знает знамение его появления. Я ему рассказал о знамениях имама Махди и сказал: а ты дал обет верности Мирзе? Он ответил мне: если ты не дашь сейчас обет верности, то ты будешь жалеть об этом. Поезжай к нему и хотя бы один раз посмотри на него. По настоянию своего племянника я поехал в Кадьян с мыслью о том, что он обетованный Мессия, поистине справедливый человек, а я останусь без обета верности. Я поговорю с ним, я буду удовлетворен, если я буду удовлетворен, то дам ему обет верности. Когда я пришел в мечеть, Мухаммад Хусейн Аджлевале познакомил меня с Хазратом Сахибом, обетованным Мессией. В это время обетованный Мессия разговаривал с муфти Мухаммад Садыком в мечети Мубарак. Эта мечеть в то время была очень маленькой. В одном ряду могло стоять только 6 человек. Я сидел рядом с обетованным Мессией, мир ему, и в знак уважения к нему слегка разминал ему ноги. Я сказал ему: я услышал от своих улемов о появлении имама Махди в городе Кара, в Йемене. Хузур поясняет: повествование дальше написано в Мекке, но я думаю, что это ошибка повествующего. Далее он пишет: Иисус, мир ему, спустится на минарет мечети в городе Кара в Йемене, и имам Махди родится в семье сиидов. А вы родились в семье моголов, как вы можете быть имамом Махди? Если вы объясните мне то я дам вам обет верности. В ответ на это обетованный Мессия, мир ему, положил свою руку мне на спину и сказал муфти Сахибу и Маульви Мухаммад Хасан Сахибу: объясните ему. Маульви Сахиб привел меня в издательство. Хузур поясняет: там они поговорили, ему все объяснили, и он все понял. Далее он пишет: и после того, как я все понял, я сказал Маульви Сахибу, чтобы он привел меня в мечеть, я хочу дать обет верности. Это было временем молитвы Зухр. Обетованный Мессия, мир ему, сказал: вам надо больше узнать. И затем он принял мой обет и обет одного сикха из Дарамкота. Я сказал обетованному Мессии, что моя дочь помолвлена с сыном моей сестры, и он пока не Ахмади. Хузур поясняет в том, что сказал обетованный Мессия, содержится ответ на тот вопрос, который обычно задается. Хузур сказал: отдавать чужим часть чистого тела нехорошо, потому что они мои противники, и их потомки будут против меня. Я сказал ему: помолвка состоялась 18 лет назад, как можно ее расторгнуть? Хузур сказал: я сказал то, что я должен был сказать. Решение за тобой. И с этого времени ты не можешь совершать намаз за имамом не Ахмади. После этого я вернулся домой и на следующий день вместе с семьей поехал к родителям своей жены. И там я стал читать намаз отдельно от других. Люди стали спрашивать друг друга: он что, стал Мирзаи? Я сказал: да, я стал мусульманином Ахмади. Мой тесть сказал мне: один из богословов, приехавших из Лахора, сказал мне: никак твоей дочери стал недействительным. Я сказал ему: почему никах моей дочери стал недействителен? Никах твоей дочери стал недействителен. Среди мусульман есть разные течения, все веруют в святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Потом меня привезли домой, чтобы мне не причинить зла. А братья моей жены стали моими большими противниками. И чтобы не скандалить с ними, я сказал своей жене: я уезжаю в свою деревню, не ищите меня. Когда об этом узнал мой тесть, он отправил за мной одного человека, чтобы он привез меня назад. Моя жена спросила меня: почему ты уехал? Я сказал: я не знал твоего решения и, не желая конфликтовать, я уехал.
Моя жена, обратившись к своим братьям, сказала: हमें रिस्क खुदा если вся ссора произошла только из-за Ахмадията, то я являюсь первой мусульманкой Ахмади, а вторым мусульманом Ахмади мой муж. Мне все равно, будете вы мне помогать или нет. Нас кормит Бог, и я уеду со своим мужем. И мы направились к выходу, а ее отец сказал: пока я жив, я дам тебе все, а после моей смерти, если ты захочешь просить помощи у своих братьев, то это касается отношений между вами. Он положил 2 мешка зерна на спины 2 ослов, дал нам одежду, и нас отвезли домой. В это время у нас было 2 сына: Ибрахим, Джан, Мухаммад и дочь Баракат Биби, о которой обетованный Мессия мир ему сказал: не устраивайте ее никак с Ахмади. Вернувшись домой, я устроил ее никак в моей деревне султаном Али, секретарем общины. Мы думали, что у моей жены будут какие-то проблемы с моей сестрой из-за расторгнутого никаха, но, выполнив пожелание обетованного Мессии мир ему, мы выдали свою дочь замуж за мусульманина Ахмади. А утром люди стали говорить: Гулам Мухаммад стал неверным, и некоторые мои родственники причинили мне большие страдания и даже избили меня. Хазрат Хафиз Наби Бахш рассказывает: мой старший сын Абдурахман учился в 7 классе средней школы Кадьяна. В 1907 году он умер в школе. Я приехал из-за границы, услышав о его сильной болезни. Его лечил Хазрат Маулви Нураддин Азим. Я пришел к обетованному Мессии мир ему, и он дал мне таблетки и сказал дать ему, моему сыну, чтобы он принял их с молоком. Но он умер до того, как он принял это лекарство. Я попросил разрешения похоронить своего покойного сына в деревне Файзулла-Чак, и мне разрешили это сделать. В следующую пятницу я снова поехал в Кадьян, и обетованный Мессия и мир ему, увидев меня издалека, сказал мне: «Мия Наби Бахш, подойдите ко мне». В это время рядом с ним сидели уважаемые люди, но он посадил меня, своего искреннего слугу, с правой стороны от себя и сказал: «Мия Наби Бахш, видно, что вы страдаете». И, положив свою руку мне на плечо, сказал: «Я много молился, я буду молиться за вас, и Всевышний Аллах взамен даст вам детей еще лучше. И у меня родились потом другие дети». Время еще есть, говорит Хузур, и я хочу рассказать несколько событий, связанных с проявлением сильной веры. Хазрат доктор Мухаммад Туфейль хан рассказывает: величие обетованного Мессии мир ему было настолько большим, что тот, кто нанес ему оскорбление или обиду, не мог избежать Божьего наказания. Один маульви по имени Мухаммад из Беры был преподавателем арабского языка в христианской миссионерской школе в Батале. Однажды в школе, в присутствии преподавателей мусульман, он употребил очень плохие слова в отношении величия обетованного Мессии мир ему. Мне очень не понравился его поступок, и я пошел к заведующему школы мистеру Биэм, чтобы пожаловаться на маульви Мухаммада. Но перед тем, как я зашел к нему в кабинет, я вспомнил, что он христианин, и он не обязан проявлять ко мне сочувствие. И его религиозные представления ближе к пониманию моих обидчиков. Поэтому я не стал ему жаловаться. И в тот момент мое сердце обратилось с мольбой ко Всевышнему Аллаху: «О благородный Аллах, этот человек употребил в отношении любимого тобою посланника очень грубые слова, но, возможно, эти слова сорвались с его уст по причине его незнания. И когда он узнает истину, может быть, он покается. Поэтому я прошу тебя показать какое-нибудь знамение, которое станет для них уроком. Но пусть это будет не наказанием, а только уроком для них». И Всевышний Аллах явил им знамения. Когда Мухаммад со своей женой поехали в поезде, их 1,5-2-месячный ребенок несколько раз падал на пол, но при этом он не получал никаких повреждений. Когда Мухаммад вернулся, он рассказал об этом событии своим друзьям, и я сказал ему: «С того дня, как вы употребили грубые слова в отношении обетованного Мессии мир ему, я молился Всевышнему Аллаху, чтобы он показал вам какое-нибудь знамение, но чтобы оно не причинило вам вреда».
Вняв этой молитве, Всевышний Аллах показал вам знамение, поэтому проявите к ним уважение. Он со смехом ответил: это произошло случайно, и я не верю никакому знамению. Поскольку он не извлек из этого знамения никакого урока для себя, Всевышний Аллах наказал его, у него внезапно поднялась температура, и он умер. А перед смертью ему стало ясно, что он был наказан Аллахом за его грубые слова в адрес обетованного Мессии мир ему. Находясь при смерти, он несколько раз звал меня к себе и говорил: хотя вы и говорили, что не будете жаловаться на меня, но вы пожаловались, и я хочу сказать вам, что вы были правы, а я не прав. То есть этот человек хотя бы даже перед смертью проявил благородство. Хазрат Хафиз Мубарак Ахмад, преподаватель Ахмадийского университета в Кадиане, передает слова Хазрата Хафиза Рошин Али. Маульви хан Малик был очень известным человеком не только в Пенджабе, и даже по всей Индии. И многие улемы были его учениками. Но, несмотря на эту известность, он был очень простым, искренним и честным человеком. Он не мог слышать никаких грубых слов об обетованном Мессии мир ему. Однажды пир Музафар Шах из Джалалпур-Шарифа пригласил его к себе домой, чтобы он обучал его сыновей. Когда Маульви хан Малик услышал, что пир Музафар Шах произнес грубые слова по поводу величия обетованного Мессии, он сказал, что он больше не может учить его детей. Хазрат Мунши Имамуддин, да будет довольным Аллах, рассказывает: когда Мирза Низамуддин и Мирза Имамуддин построили стену и перекрыли дорогу к мечети Мубарак, они создали много трудностей мусульманам Ахмади. Обетованный Мессия мир ему распорядился подать жалобу в суд и сказал мне и Мунши Абдуль-Азизу Аджальви: соберите свидетельства уважаемых людей своего района, которые до того, как была построена эта стена, ходили по этой дороге. Я привез в Кадьян старосту деревню Лохчак Факира, и он дал показания в суде, что они ходили пешком по этой дороге и иногда проезжали по ней верхом на лошади. Мирза Низамуддин спросил у Факира Сахиба: ты приехал сюда, чтобы дать свидетельские показания? Он сказал: да. Мирза Низамуддин стал очень сильно ругать и оскорблять его. Факир Сахиб сказал: если вы сегодня будете оскорблять меня, то когда вы приедете в наш район на охоту, мы проявим по отношению к вам не меньшую жесткость. После этого Мирза Низамуддин замолчал. После этого события Мирза Низамуддин, с которым мы были уже знакомы почти год, не разговаривал со мной. Через год я случайно попал в Гурдашпур, и когда я сидел у человека, помогающего людям составлять заявление в суд, туда приехал Мирза Низамуддин и сказал: Мунши Сахиб, почему вы не говорите со мной? Вы обиделись на меня. Я сказал: если мы будем говорить с вами, и вы употребите грубые слова в отношении величия обетованного Мессии мир ему, то я испытаю большую боль от этих слов. Он сказал: я считаю его святым, потому что я получил от него большую пользу. Я продал деревья из своего сада на дрова за 1000 рупий. И сейчас я получаю 1000 рупий прибыли от продажи овощей с этого участка земли. Я зарабатываю так же много, как и люди в Европе. Я сказал: хорошо, если у вас теперь такое мнение, то я с вами помирюсь. Халифа Нуруддин из Джамму рассказывает: Маульви Мухаммад Хусейн Батальви был моим другом задолго до того, как я принял Ахмадият. Однажды, когда он возглавлял намаз в мечети Чиньявали в Лахоре, я зашел в мечеть и прочитал намаз отдельно. После завершения намаза Маульви Сахиб, увидев меня, подумал, что я читал намаз за ним, и был очень рад этому. Я сказал ему: Маульви Сахиб, вы думаете, что каждый, кто совершает намаз в сторону Каабы, совершает намаз за вами? Мне не нравится, что за мной читает намаз кто-то не Ахмади. Не говоря уже о том, что я читал намаз за кем-то из мусульман не Ахмади. Маульви Сахиб, услышав это, был очень удивлен и сказал, что у других мусульман Ахмади такой веры нет. Они разрешают совершать намаз за мусульманам Ахмади, мусульманам не Ахмади. Я сказал: Маульви Сахиб, Всевышний Аллах говорит, что у каждого есть свой вкус и свое понимание. Хузур комментирует это поучительное событие. Всевышний Аллах говорит: не подобает пророку и тем, которые уверовали, просить прощения для многобожников, даже если и были они близкие родственники.
Сура Тауба, аят 113. नए बहसीत Разве ваше верование не является многобожием? Мне кажется, что ваше верование является многобожием. को भी बख्श दे। Поэтому, будучи имамом, как я буду просить у Аллаха прощения за молящихся за мной мусульман не Ахмади, которые не верят в его Мессию и оскорбляют его? मोहम्मद नज़ीर फारूकी साहब बयान Когда я рассказал об этом событии обетованном Мессии мир ему, он улыбнулся. साल गुजरने के बाद 1908 में Мухаммад Назир Фаруки рассказывает, в 1908 году притеснение Хакима Наваба Аль-Фаруки साहब फारूकी की मुखालफत ने जोर पकड़ा в его деревне और ऐसी तकालीफ и других деревнях усилилось настолько, что для рассказа об этом нужно много времени. कि हर ऐसे तकलीफ में वो साबित कदम रहे Но с радостью можно сказать, что он мужественно перенес все притеснения и остался тверд и сохранил свою веру. И взамен Всевышний Аллах улучшил финансовое состояние Хаким Сахиба. अदा करते थे हज़रत शेख ज़ैनुल आबदीन साहब रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते Хазрат шейх हैं, मैं करीबुल Зайнуль Абидин, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Я был молодым человеком, कादियान आया когда я приехал к обетованному Мессии мир ему, и он спросил меня: вы собираетесь मियां ज़ैनुल आबदीन क्या अभी तक आप уже жениться или пока нет?» मैंने अर्ज किया कि हुजूर मंगनी हुई थी मगर मेरे अहलियत की तरफ माइल होने की Я ответил: хузур, пока состоялась помолвка, но из-за того, что я сблизился с мусульманом Ахмади, она расстроилась. अहलियत की वजह से कैसे रिश्ता ना हो Обетованный Мессия мир ему улыбнулся и сказал: वो कहते हैं कि मिर्जा साहब को काफिर करो ты еще даже не дал обет верности, почему расстроилась твоя помолвка? Они потребовали от меня: назови Мирзу Сахиба кафиром, मिर्जा साहब को वलीउल्लाह а я не могу сделать этого. अल्लाह ताला जो कुछ करेगा तो Я им сказал: если вы вместо одной девушки предложите мне даже 10 девушек, तमाम सहाबा के я все равно назову Мирзу Сахиба другом Аллаха. नस्लों में भी Обетованный Мессия сказал: то, что делает Всевышний Аллах, это лучше. Пусть Всевышний Аллах возвысит степенями этих сподвижников обетованного Мессии мир ему и продолжит в их потомках терпение и стойкость и крепость стоп и сделает так, чтобы они всегда поддерживали прочные связи с общиной и Ахмадийским халифатом. Сегодня после пятничной молитвы мы прочитаем заупокойную молитву по двум покойным. Имя первое — Аматуль Хафиз Ханум, жена покойного господина Шамсулахана. यहाँ आई थी Она недавно приехала сюда, в Великобританию, и уже было получено положительное решение о ее проживании в Великобритании. 8 अप्रैल को उनकी वफात हो गई Но 8 апреля в возрасте 81 года она скончалась. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. कोयटा की सदर Она жила в Куэйте, बड़ी लंबी तौफीक मिली है इनको फिर उसके बाद и долгое время она была президентом женской организации в Куэйте. तबलीग का बड़ा Затем она переехала в Лахор, и там она тоже была президентом женской организации своего района. У нее была страсть к проповедованию. कि अंग्रेजी की चंद फिक्रें सीख लें ताकि तबलीग Чтобы продолжать проповедовать здесь, в Англии, она выучила несколько фраз на английском языке. नमाजों के पाबंद Она была очень доброй женщиной, постоянно обращалась с мольбами ко Всевышнему Аллаху, регулярно совершала все обязательные дополнительные молитвы, служила людям गैर и проявляла сострадание к бедным людям मोहब्बत की बड़ी इखलास और и необыкновенную любовь к Ахмадийскому халифату. बच्चों की तरबियत का बहुत ख्याल Она обладала большой искренностью и преданностью, уделяла большое внимание воспитанию детей и всегда рассказывала им о системе общины и Ахмадийском халифате. Она была мусия. उनकी तो बंदे की आदत जो वाबस्तगी है जमात से खिलाफत से उसके बहुतों के लिए नमूना थी Она была примером любви к общине Ахмадийскому халифата. उनकी 4 बेटियां और 3 बेटे У нее осталось 4 дочери и 3 сыновей. डॉक्टर मुजीबुल हसन साहब जो यहाँ हमारे जईम वाला लंदन रीजन के हैं इनकी बड़ी हमशीरा थी Она была сестрой доктора Муджибуль Хак Хана, ताला के फजल से который является главой организации Ансаруллах ये उनकी औलाद का Лондонского района. से बेइंतहा ताल्लुक है अल्लाह ताला इस По милости Всевышнего Аллаха, ее дети, получившие хорошее воспитание, тесно связаны с общиной и Ахмадийским халифатом. उम्मा की Пусть Всевышний Аллах укрепит эту связь и продолжит ее в их потомках, чтобы это принесло покой ее душе. ये तस्कीन का बायस बनता रहे इनका जनाजा भी नमाज जुमा के बाद होगा Мы прочитаем ее заупокойную молитву после пятничного намаза. दूसरा जनाजा मुकर्रम सैयद मोहम्मद अहमद साहब का है जो सैयद मोहम्मद अख्तर साहब Имя второго покойного — Саид Мухаммад Ахмад. Он был сыном сподвижника Саида Мухаммада Афзаля, да будет доволен им Аллах. और उनकी वालदा भी
हिंदुस्तानी सरदार बेगम साहिबा लंबा अरसा जमात की खिदमत की। Его мать, учительница Сардар Бегам, साहबिया तो नहीं долгое время служила общине, बैत पर उन्होंने हज़रत работая в школе. Она не была сподвижницей обетованного Мессии мир ему. Она дала ему обет при его жизни верности и даже раньше своего мужа, но она не видела обетованного Мессии мир ему. Саид Мухаммад Ахмад был молочным братом Мирзы Халиля Ахмада, сына второго халифа обетованного Мессии. Госпожа Аматуль Басид, дочь Хазрата Умми Тахир, была молочной сестрой второго брата Саида Мухаммада Ахмада. Один из его сыновей, Мунавар Ахмад, является тестем Мирзы Рафи Ахмада. Один из его сыновей живет в Великобритании, он доктор, а второй сын, доктор Саид Музафар Ахмад, живет в США. Есть у него и другие дети. Пусть Всевышний Аллах возвысит степенями покойного, простит его и сделает так, чтобы его дети были тесно связаны с общиной и даст его потомку возможность служить общине. Он сам служил в общине в районе Дефанс в Лахоре в должности руководителя общины. Под его руководством с большим трудом был построен один из комплексов домов, и это было сделано с минимальными затратами. Да возвысит Всевышний Аллах его степенями в раю. Молитва джаназа гайб. По нему мы прочитаем вместе за упокойной молитвой по покойной Аматуль Хафиз Ханум. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر